Павел Федор, представитель Львовщины профсоюза. Вы сегодня имеете отношения с энергорынком. Это одно. У вас коммерческие отношения. Второе, это Львовщина. Это люди, которые в прошлом году были на Майдане, их было очень много. Вы помните, к чему это привело. Сегодня к нам усиливаются вопросы, вот, которые только что поднимались, национализация или приватизация все смотрят телеканал. Вот сегодня, я думаю, что вы правильно посмотреть на ситуацию, закрыть вопрос с людьми, а дальше разбираться с энергорынком. Потому что люди сегодня, находящиеся там, на Львовщине, на Волыне, они понимают, что если шахты закроются, не будет водооткачки, будет затопление. Все эти города, которые находятся на Львовщине, они на 50% их бюджета, бюджета состоят из поступлений шахт. Вы сегодня себе сами роете мою. Эти люди сегодня стоят здесь, они завтра придут к вам, они завтра могут пойти на радикальные меры, пойти на силовые захватки. Вы же видели, как все было прошло. Я тебе отвечу. Не надо. Да. Хорошо, хорошо. В стране оказывается, все хорошо. Мы хотим эти блоки запустить, и нам говорят, не надо. Выпущите. Соответственно, вы набрать не надо. А вы за последний квартал откуда уголь поставили? В основном, в большую часть. И каких шахтов? Это шутильно простая. С 10, -10, 10 декабря ГПР ГП Уголь Украины отказался продавать нам. Bedeutet, я Давайте. Я так, ]Eh. У нас последний вопрос насчет цены. Сегодня господин министр, его сейчас нет, он побежал, он поднимал вопрос, что вас уже переносит он сейчас с ценой, и так далее. Ответьте, пожалуйста, цена, которую все депарируют, которая сейчас 5250, вы к ней готовы? Либо нет. Вас заставляет, либо вы видите это целесообразно. Вот позиция ДТК не было услышана. Мы говорили в совещании, что ориентирочная цена на отечественный угроз в первом квартале тысяч. Она вас устраивает, как фиксировано, и в будущем будет она установлена. Знаете, вопрос упирается. Что нас устраивает. Вопрос в том, что будет ли обеспечен необходимый тариф для тепловой генерации, для того, чтобы обеспечить реальную себестоимость добычи угля в Украине на сегодняшний день, или не будет. Потому что когда мне ставят тариф на февраль 72 копейки, а покупают русскую энергию по 85, и при этом выключают мои блоки, которые я не могу загрузить вашим же углем, тогда вопрос, что меня устраивает, лежит немножко в другой плоскости. Поэтому вот, очень, я бы хотел бы ко всем коллегам здесь обратиться. тут очень много шума а, вокруг имени ДТ. Поверьте мне, мы больше, чем кто-либо другой, заинтересованы в том, чтобы угольная промышленность отечественность развивалась. Потому что мы имеем... Уважаемые друзья, подождите, забыли о том, что идет акция, что люди на улице. Вы да, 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 заседали давайте, до обеда. Да, молодой человек. Подожди. Надо представиться, имя назвать, откуда да, ты. Да. Послушайте идет акция люди там они с требованиями определенными постоянно это требование кто-то пытается скорректировать и мы до обеда говорили теперь да, то же самое да. только уже на камеру кому хочется идите на телевидение вот здесь 112 канал договаривайтесь с ними устраивайте там дискуссию. потому что я Молодой человек, Там стоят люди Да, хорошо, хорошо. последняя хорошо. Моя. Да, уже была последняя Михаил Яковлевич, с уважением ко всем вам да. Вот сейчас мы выйдем к ним, да. еще раз это, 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 это акция На которую приехали шахтеры С Лавыни, со Львова Вы в этой акции Помограды были, так скажем, бродон. да Из Донбасса, Вы представляете свою организацию э, Пришли на этот митинг Как независимые профсоюзы э, Эта акция представляет собой Чисто экономические требования Буквально 30 минут назад там на улице вы предлагали всем людям собраться, пойти на администрацию президента. Давайте пойдем Спасибо. с вами на телеканал, вы меня будете там обвинять, я вам не против. Я Давайте против, против, да. Уважаемые, вы коллеги. Да. уважаемые вы коллеги. против. коллеги. Против? Конечно. А этот человек... Я, я попрошу, это он, вы, вы меня слышите или нет? у народа. Ребят, мы народ против. Мы без, без провокации. уважаемые мною все товарищи, если мы здесь, сейчас будем выяснять между собой отношения, то тогда зачем мы здесь собрались? Мы хотим выработать вопросы, которые требуют решения на государственном уровне. Пожалуйста, продолжаем. Акимочки, независимый процесс границы Украины. До обеда мы с вами концептуально определились по направлениям нашей работы. А вот сюда пригласили всех тех, кто представляет трудовые коллективы, да, с одной целью только, чтобы вот эти вопросы, которые исходили от них, озвучить. Да. Но я не хотел бы действительно, чтобы эта дискуссия сводилась к каким-то прибирательством. Конечно. Потому что люди, которые там находятся на улице, они требуют другого. И не важно сегодня, то есть вопрос, неважно какие вопросы, там, политические вопросы, у них сегодня одна задача. Работа предприятий, выплата заработной платы, развитие предприятий. Я хотел бы, представитель Министерства...